А лучше было бы, если все сгорело. Нет. Мне кажется, так не надо, сука, лезть. Монтируй, блядь, не зажмался, Телевизор. Да. А пытались настроить, да? Как я его ремонтирую? Монтируй, Но больше не будете ремонтировать? Буду. И буду, пока мне не будет показывать, козел, блядь. Вы на себя посмотрите. Я чёрненький, что ли? А? Чёрненький. Посмотрите, посмотрите. Дай мне его зеркало. Все, он сгорел. Ух ты, скотч.